Дня, це окрема думка сьогодні. Наш гість Сергій Висоцький журналіст, наш колега, політичний оглядач. Здравствуйте. Доброго доброго Здравствуйте. дня, Сергію. Давно хотіла з вами поговорити. Ну а виходить, що відразу по гарячих слідах виборів ми говоримо про не тільки про результат. Результат вже обговорили, але головні виклики і такі найсерйозніші виклики, які постають перед новообраним президентом. Перший, перший з яких очевидно є війна. І э, Сергій Лавров, міністр закордонних справ, вчора вже заявив, що э, Кремль готовий говорити, і навіть з Порошенком, але без посередників. Що це означає? Ну, Вони виходять ловушку заманити. Ну як, а що можеш говорити? От э, вчора Артем Біденко був нашим гостем, він каже, що це нормально, так, що можна говорити з, з Путіним без посередників. Ну як, за закритими дверями? Ну Вы так, так, викликають да? на кавор. Так, да? Да? Да, когда у нас агрессия России, у нас эти все диверсанты, у нас отняли Крым, и теперь приехать к Владимиру Владимировичу, закрыться и что-то как бы порешать. Ну, я думаю, что Петр Алексеевич, в общем, он же не глупый человек, мы все это прекрасно знаем, он не дурак. И то, как он вел компанию, как он вел себя на Майдане, ну, говорит о том, что он хитрый, умный такое хитрое, mm -hmm. умное политическое животное. Ну, вот. Поэтому Поэтому не думаю, что на это купится. А если купится, ну, то хуже ему. Никаких, никаких куларных договоренностей. При посредниках, э, в женевском формате, то есть в, жене, формате женевских договоренностей, да, в, в Западом, да. Мы должны действовать сейчас в одном поле и в одной связке с Западом. Иначе это будет то же самое, что было. А как вы ставитесь за такой, я, кстати, речи, Артема Биденко это самое запитывал, как вы ставитесь за такой риторики, и говорит, что что Порошенко может запропонувати Путину, щоб умиротворити його. От, власне, як вам така позиція? Ми повинні щось умиротворювати А зачем нам ну, вот, предлагати щось Путіну? Вообще нічого не можна каже, що для того, щоб він зберіг обличчя, знаєте. То От як йому зберегти обличчя і зараз вийти з цієї ситуації? Я не можу зараз послати президента Російської Федерації в одне цікаве місце в прямому ефірі. Да? Вот. Зачем? Угу. Зачем ми з ним о чому-то говорити? Нам нужно не с ним говорить, а с Западом. О том, как мы будем перевооружать армию, о том, как мы будем укреплять наши границы, о том, как мы будем перестраивать экономику с российского импорта на импорт на западные рынки. Это же громадный вызов для нас. Я не понимаю, как можно договариваться. Договариваться, наверное, можно и нужно, но не на правах проигравшей страны, потому что мы не проиграли по-настоящему. По-настоящему Путин отступил, Путин не решился вести войска, Путин проигрывает Восточную Украину, Путин победил только в Крыму, и то за счет того, что не было государства, не было власти, мы были слабы. Я думаю, что если бы эта ситуация сейчас возникла, она бы так не повторилась. Просто было это время, ну, просто без власти. Просто вся государственная вертикаль сыпалась, которая держалась на Януковича. Да, и вот это вот... А вот в Восточной Украине ничего не получается. Мы там побеждаем. И будет перелом ситуации. Я уверен, что мы додавим террористов. Mm -hmm. вот поэтому как? Ехать к нему как просящая сторона, как вы сказали правильно, на ковер? Нет. Односторонние. Честные, прозрачные переговоры при посредниках. Причем в большей части какой-то публичный. Я думаю, що європейці прекрасно розуміють, що зараз доля всієї Європи вирішується в Україні. А нашим гостем був Мирослав Чех, польський політик і журналіст. Він каже, що Путін не зупиниться на Україні, тобто це буде освободітельний поход далі. Тому зараз ну, у поляків є фобії, звісно, по до Росії к Путіну. це mm -hmm. вот. не схоже на освободітельний поход. Це похоже на Даже ж посмотрите, як ведеться війна. на востоке Украины. Да, это же телевойна во многом. То есть главные одни из главных боевиков на ней выступают не там не чеченские террористы какие-то осетинские, а в общем равноценными боевиками выступают же эти журналисты, как бы журналисты Life News, да какие-то люди, которые там, манипулируют сознанием, да, люди, которые перекручивают факты. Вот это во многом э, война. То есть не будет танковых колонн на Польшу, не будет танковых колонн на Прибалтику. Вот ну, будет какая-то манипуляция, будет манипуляция, будут попытки на сделать такую картинку, в том числе для внутреннего российского пользователя, как будто Путин навязал какие-то условия Западу. Мы прекрасно понимаем, что никаких сил реальных для того, чтобы навязывать что-то Западу, у него нет. Потому що не може чоловік, який більше всього в своїй жизни там любить долари, окруження любить американські долари, любить в Монако, любить Ніцу, любить Флоридукстаті, Майами бічкає, вот. он не може диктувати Западу ніякі условия. Там немає ніякої альтернативи западу Він пробує. Дивіться те, що він підтримує і можливо навіть фінансує ці радикальні праві партії і ліві партії. Те, що він як казав американський історик, тімоті Снайдер він пробує розколоти чи ослабити європейський Союз. Він Вже пробує це робити. Ну, пробую, і іноді, ну. іноді достатньо ефективно через якийсь газовий Почему? шантаж. Чому ефективно? Покажіть мені ефективність. Ну, от, наприклад, ефективність є в тому, що до Європарламенту зараз пройшли вдвічі подвоїлася кількість право- і ліворадикальних політичних сил. Так? И это не на корость Но ну, не будут повестку, там все равно будет большинство СДКов и ИПП. То есть Мерикл все равно будет этим всем управлять. Ну, вот. А то, что эти люди сейчас, ну, возможно, кто-то из них, я вполне допускаю, находится на зарплате в Москве. Да, многие там бизнесы, связанные с Москвой, и многие люди экспертной среды, какой-то из бизнес-среды, кормятся за счет Москвы. Но, в общем-то, для Европы это вызов. То есть сейчас эти люди показывают свое лицо. И они будут как-то изолированы, как-то будут пересматриваться концепции. Потом дело же не только в Европе, но и в Штатах. Понимаете, все-таки у нас на Земле есть единственная ну, такая, несколько так империя, но ну, сверхдержава. Это Соединенные Штаты Америки. Европа это не сверхдержава тем более это не держава одна как таковая, да? это сверхдержава США навязывает свои, в свой формат экономических отношений и финансовой системы всему остальному миру. Значит, Европа все равно будет идти в каком-то коридоре. Ну, вот. Тем более после смены американской администрации, если мы говорим не о месяцах, а о каких-то там о горизонте там, в пять лет, допустим, да, будет меняться администрация Обамы, да, придет более жесткая администрация, скорее всего, республиканская. Для их, для их внутреннего пользования раскрутка темы новой холодной войны тоже будет полезна, поскольку она позволит в политике сместить акцент на вот эти классические республиканские какие-то вещи, там, да, сильной Америки, вот, опекунство над всем миром, то есть социальной, социальной риторики Обамы на вот такие привычные для республиканцев темы доминирования США в мире. Да. И эта система США связана напрямую с Китаем. Фактически то, что сейчас происходит у, то, что сейчас происходит у Китая с Россией, это, скорее всего, объединенный план с Америкой по ослаблению России, про ее по разделению сфер влияния вот на этом евразийском континенте. Поэтому Россия – это не главный игрок в этой всей мировой… <как> да, мы всегда привыкли к этому термину, да, мировая шахматная доска. Вот, и Россия – это, ну, может быть, не пешка, конечно, вот, но, знаете ли, не ферзь уж точно. Слушай, если как бы ваши слова поч... по... по Чув Дугин, он бы, напомнил, лопнул. Слушай, Лет... он Дугин находится Зараз... на зарплате, знаете, я никого на зарплате не сижу, если получаю, честно, деньги в нескольких местах написанием статей, либо там телепрограммами, сидит на финансировании у Кремля. Ну так, мы продолжим разговор Срій Висоцький журналіст, політичний глядач, є гостем окремої думки. Будь ласка, будьте з нами, ми повернемося. Сергій Висоцький, політичний оглядач, є гостем окремої думки. Ми продовжуємо розмову. Сергій, ми вже почали говорити про е, війну в телевізійній картинці. Ми почали говорити про журналістів у Лайф Ньюз. От, власне, поки відбувалися вибори, ми. А дізналися, бо суспільство суспільство було зайняте виборами. Ми дізналися, що служба безпеки України відпустила російських журналістів «Лайф Ньюз» Олега Сідяки на Марата Сайченка, які були затримані в автомобілі з ПЗРК, і які керували розстрілом українських військових. Заступник голови СБУ Віктор Ягун сказав, що в СБУ були беззаперечні докази терористичної діяльності журналістів Ньюз». Разом з тим до керівництва СБУ і нашої держави звернулись послі ООН і ОБСЄ. И мы пришли им на зустріч. Mm -hmm. Что вы думаете про это? Ну, во-первых, мне очень нравится эта ситуация с той точки зрения, что они, даже в каких-то вот вопросах, которые касаются нашей инициативы, очевидно, что да, Никадыров же их выбил из э, следственного изолятора СБУ, mm -hmm. что их отпустили. Да, скорее всего, по согласованиям Запада. Это мы тоже прекрасно понимаем, потому что там ну, каналы были задействованы дипломатически. Вот, но тем не менее, в информационном поле, даже в украинском, все это было подано, как геройские усилия Рамзана Ахматовича Кадырова, который сюда там, да, прислал своих переговорщиков, они о чем-то договорились. Да, вот полная победа России на информационном фронте. И да, Кадыров Почему, про почему ССБУ, перед тем, как за, за, за два часа, за полдня как их отпустить, не сказала, что по настоянию наших там, европейских партнеров, рассмотрев эти вопросы, мы решили там депортировать, дабы не накалять обстановку, ля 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 ля, ля ля. Да, uh -huh. мы там приняли решение о депортации данных лиц, закрытии въезда, там на 5 лет в Украину и так далее и тому подобное. То есть, почему из-за этого не сделали? Вот же не в том проблема, что они их отпустили. Вот, потому что, ну, мы, было очевидно, что мы их отпустим. Они uh -huh. журналисты, да, они, они журналисты манипуляторы, они пропагандисты. Но очевидно, если журналист не держит автомат. Вот, то но он не комбатант, понимаете, в любом случае. Да, он помогает этим, этим вот господи, террористам, mm -hmm. да, не освещает их деятельность, но. Знаете, вот я на Майдане я там стоял, тоже там, я, я тоже булыжники допустим, бил. А -а -а. Я сам там в берку ну, не, не бросал, как-то но я помогал активно этому. Но вот если бы меня там схватили, то в принципе я бы попадал по вот этим всем делам, Януковича под статью. Вот, но тем не менее я это все освещал, да, я не был главным действующим лицом этого дела. То есть здесь мы все понимали, лично мне хотелось бы, чтобы они сели, да, просто чтобы мне не неповадно не было, потому что когда какая-то не будем говорить, да? Mm -hmm. Человек какой-то. да, Плохой, да, явно нехороший. Он перевозит, пользуясь своей журналистской корочкой, какое-то устройство там, да, Которое, из которого потом убивают наших солдат, но ну, не хочет этого человека там, что с ним тоже такое же плохое сделать. Ну, конъюнктура такая, что мы все понимали, что их отпустим. Но просто нужно было в информационной войне иметь господство, объяснить, почему они их отпускают, объяснить, да, что их не отпускают, а депортируют, угу. да, что эти люди больше никогда сюда не въедут, не будут продолжать свою работу. Что в случае, если они будут замечены, там, допустим, опять же, на востоке Украины, они будут считаться там, рецидивистами, пособниками террористов, и к ним будет применено ну, полный спектр антитеррористических мероприятий, вот, на которые может пойти по закону наше государство. Вот. Ну, то есть как-то сыграть на этом информацию. А, а, у вас, не а у вас, є відповідь? Чи ставила СБУ, СБУ питання перед власне тими організаціями, які клопоталися про звільнення російських журналістів? Чи ставила СБУ питання про звільнення Олега Сенцова, журналіста, режисера, який був затриманий в Сімферополі 11 травня, якого затримала ФСБ? Mm -hmm. І а, його і він і досі утримається в полоні. Це ми, теж питання. Ми переходимо в такий дуже зибкий формат. Почому? Для того, щоб розуміти. что там происходит, нужно иметь доступ к переговорным процессам. То есть я, я могу сказать, что даже если я бы имел доступ к этим переговорным процессам каким-то, да, э, хотя я его не имею, я бы все равно в прямом эфире уж точно этого не рассказал. Mm -hmm. потому ну, что Это просто зеркальная тонкий... зеркальна ситуация. Такая зеркальна? Человек журналиста... вообще мирный. Ну какой, Сенцов да, просто так, так, так. мирный Добре, человек, а который а снимал, извините, выводил да, там мирные так. акции, снимал кино про Евромайдан. А эти... Ну, не на військовых специальностях. Да. А эти, извините меня, ПЗРК тарабанили в багажнике. Да, так вот, ну вот. вот поэтому вопрос в слабой переговорной позиции в нескоординированности позиции украины ну вот я надеюсь что избрание наконец-то легитимного президента при всех своих вопросах Петру Алексеевичу Порошенко, да, mm -hmm. ну, не очень много к вопросов, mm -hmm. много невосприятия личного этого человека. Но тем не менее, да, что это позволит Нику выработать вокруг него единую позицию по каким-то ключевым вопросам, в том числе по вопросу информационной безопасности, по вопросу там, ведения переговоров с Западом и с Россией, в том числе по таким темам. Да, потому что, грубо говоря, сейчас же все эти люди имеют возможность, пока у нас такая власть достаточно разбалансирована, играть на противоречиях. Mm -hmm. а сбу это mm -hmm. одна группа, yeah. да, МВД другая, Турчинов это вообще отдельный человек. Да, вот не удалось там, извините, порешать там, да, пойдем туда, не удалось там пойдем туда, да, сыграем на внутренних конфликтах. Там вертикаль стабильная, единая, такая жесткая, да, и здесь вот такая вот разбалансированность. Они на этом играют и пока информационно побеждают, но я надеюсь, повторю, что избрание президента как некого стержня, в общем, всей госсистемы, оно, ну вот позволит как-то сконцентрировать все это mm -hmm. вот, на благо Украины. От коли ми вибирали президента в один тур, так люди йшли голосувати. Нам говорили про те, що голосування в один тур принесе стабільність і деескалацію ситуації в Україні. Ви бачите механізм і ми логіку, це як це станеться? Ну, це повна чужор. Ну, тут нужно тоже, если мы говорим о честности, mm -hmm. да, вспоминаем Майдан, который стоял в общем, за правду и за честность, Но нужно сказать, что у Петра Алексеевича была проведена очень грамотная предвыборная кампания. Он очень грамотно сыграл на желаниях украинского народа, на желания мира, на желание стабилизации ситуации, на усталости от конфликтов и от э, каких-то процессов экстремального характера. Mm -hmm. Вот, и поэтому был вброшен его штабом вот этот тезис о том, что выборы в один тур – это вопрос национальной безопасности. Но по-настоящему от выбора в один тур не денется никуда ни господин Бес, он же Безлер, ни господин Гиркин, ни господин Пономарев, ну и эти я вот, я понимаю, что мне мало в словом запасе эпитетов не матерного характера, да. Извините. В общем, ну вот эти все люди, людей. Да, они никуда не денутся. То есть, может быть, оттуда могут быть со временем уведены, эвакуированы какие-то там группы инструкторов российских. Но мы видим, что часть диверсантов, и об этом Тымчук э, еще говорил там неделю назад, часть диверсантов, конкретно боевиков, российские, российские армии штатных, они были оттуда выведены, они сейчас заменяются на российских наемников, на тех же чеченцев, которые не являются кадровыми офицерами mm -hmm. ГРУ и mm -hmm. так mm -hmm. далее. легко проезжают через кордон. это просто наемники. Mm -hmm. вот То есть, грубо говоря, вот эти люди никуда не денутся после первого тура, их нужно будет все равно воевать, а с ними воевать, их уничтожать. А война и качественная антитеррористическая операция это жертва с нашей стороны поэтому наоборот сейчас будет эскалация потому что э, окончание первого тура э, выборов первого туры и какое то формирование новой власти позволит наконец то более решительно я надеюсь проводить там антитеррористические меры вот наоборот будет эскалация будет война Пускай такая локальна, mm -hmm. да і яка -то точечна. Поэтому я не бачу, як може перший тур принести вибори в мир, а поки эти ви, люди не зачищены. А як ви бачите ефективність і взагалі, наслідки ем, візиту на Донбас Петра Порошенка. Він заявив, що перший візит буде на Донбас внутрішній. А ми поговоримо про це з Сергієм Висоцьким після невеличкої реклами. Будь ласка, дочекайтеся, продовжуємо розмову за кілька хвилин. Сергій Висоцький політичний оглядач є гостем окремої думки. Ми почали говорити про те, наскільки ефективним буде візит новообраного президента на Донбас. Які надії ви покладаєте там? є зараз з ким говорити і про що говорити. Ну, знаєте, візит на Донбас це символічний шаг. Символічний акт, і політичний акт. Политические акты, они важны, когда есть политика, есть там, да, некое там, такое противостояние символьных систем. Когда там автомат Калашникова сейчас правит баллы РПГ-7, то вот, ну хорошо, он туда съездит и что? Нет, то есть, как, как, символ это там, да, символ примирения. То, то вы думаете, что ничего символ, не э, э, Возможно, это даст там, да, просто ну, некий плюсик ему в карму. Но по-настоящему проблема это не решит, конечно. А що, а що, кем там а проблему? От э, э, зараз триває АТО, гинуть люди. Сергей ну, вчера вчора это... у нас в ефірі заявив, каже, ми повинні собі поставити питання, Чи ми готові, щоб ще десятки тисяч людей загинули на Донбасі? Як ви взагалі бачите? Десятки тисяч людей там при грамотному проведенні операції не погибнуть. Угу. Я, я от лично я, поскольку я не скован там ні мандатами, ні должностями государствами, uh угу. -huh. я вижу, дуже просто, нам потрібно просто імпортувати полк ізраїльського спецназу і запустити туди, ну, условно говоря, да, або людей з опитом. Да, если у нас таких нету, вот какой-то blackwater нанять. Да, только сразу бы встречено абсолютно непонимание местного населения этого акта. Но в принципе, если мы говорим о военном решении, то нужны эффективные военные операции. Но там же сохраняется социальная проблема, понимаете. о потому что сейчас же закрываете предприемство и БДА... ну, вот, это, То есть давайте объективно говорить об этой проблеме. Можно профессионально и точечно, да, при помощи кого-то, зачистить террористов конкретных координаторов боевиков этих всех там бесов и прочих гиркиных вот но сам по себе донбасское социально-политическое образование вот у нас пока останется таким каким он есть да? это, это ну, мне сложно об этом говорить, но это в принципе там, некие регионы Украины, которые отрицают саму Украину, которые во многом, да, и которые, в общем-то, э, почитают Советский Союз, какие-то постсоветские проекты. Многие люди там, не все. И проблема же в том, что там сотни тысяч патриотов, да, и наших да, абсолютно искренне патриотически настроенных mm -hmm. граждан, которых мы не можем бросить. Но с другой стороны, есть очень много людей, либо очень пассивных, да, либо людей, которые готовы, которым нужен проект Украины, как некий вот, проект постимперской интеграции. Да, и то, то, что, извините, Россия у нас отобрала Крым, то, что Россия на них сейчас напала, для них это вообще, да, пусть лучше будет чеченца, да, чем какой-то правый сектор мифический, миф, которого нет вообще это причину, причину этого не Майдан. Ну, вот. ну в -то. а, а, не а, я, понимаете, а я не хочу, чтобы Донбасс диктовал мне, как мне жить. Потому что я стоял на Майдане для того, чтобы, в общем-то, победить это Януковича, порождение Донбасса. Вот это социальная проблема. То есть можно убрать оттуда террористов. Но что делать с людьми, которые не понимают, зачем им Украина, да, не хотят в этой Украине жить, в новой Украине жить, да, как-то ее по-другому устроить, брать с инициативу в свои руки, то вот. а что делать с ними? Военно я вообще против того, чтобы проводить там полномасштабную военную операцию. Мы не имеем права замораться в крови невинных жителей. Мы не имеем права получить себе вторую Чечню. Понимаете, если у нас есть население, которое, в общем-то, нелояльно, грубо говоря, для нас они не вполне украинцы, а мы для них тоже не вполне украинцы, потому что с их точки зрения со многих вот не украинцы тот, кто, это тот, кто любит Россию, для них настоящие, а мы какие-то там э, недоделанные поляки, извините, а для нас. Киеве, на Западной Украине, в центре, в Одессе да, сейчас. Да, вот, так, вот эта украинскость сейчас расползается дальше. Они для нас не совсем украинцы, потому что ну, Украина это единая, это соборная, независимая страна со своей государственным языком. Да, с украинской я русскоговорящий, э, а я заеду на украинскую мову. Mm -hmm. Кратко. Понимаете, это социальная проблема. Ну, вот. Если их поддерживает местное население террористов, а я вижу, что в принципе, ну, вроде бы поддержка снижается. Я надеюсь только на то, что те люди, они поймут, какую ошибку они, э, какую ошибку они допустили, поддержав вот эту первую, первую волну терроризма. Тогда у нас есть шанс. Если местное население не будет поддерживать террористов, тогда там нужно будет проводить операцию чеченского формата. Но мне Чечня не нужна здесь. Понимаете, я не хочу, чтобы мои руки да, были замараны в крови, пусть даже каким-то опосредованным образом. Вот, мне не нужно жертвы среди э, мирного населения. Я не хочу видеть славян с тёртым с лица земли. Если все настолько плохо, то лучше правда. Изолировать каких-то террористов, провести честный референдум. И, ну, разойтись каким-то образом. Разойтись и кем? результаты их референдума? Нет, нельзя, это нечестный референдум. Вот проблема, да. Это очень сложная политическая проблема. И, в принципе, то, что реально новый президент может сделать, не потакать каким-то мифом, да, каким-то штампом. Украина только еды. Вы верите, что это Укра... Я не верю, что это реально. Вопрос в том, что нужно серьезно, потакать будь кто, нужно серьезно просто... поставить эти вопросы. Понимаете, нельзя сдавать какой-то результаты Майдана вот, в угоду территориальной целостности, в этом уверен. Потому mm. что, да, если сейчас, допустим, в угоду территориальной целостности... А знаете, как бы вышел Порошенко и про это заявил. Тогда бы он был великим государственным деятелем. А если он об этом не заявит, он будет просто политиком, просто президентом. Рейтинг которого и так будет падать. Его ситуация же вообще безвыходная, потому что у него и так будет падение рейтинга. И так будет падение доверия, которого и так, в общем-то, немного. Голосовали-то они не лично за него. Голосовали, исходя из вот этой вот ситуации военной. Да? ну Нужно честно откровенно поставить эти вопросы. Ну зачем, зачем это скрывать? Понимаете, Майдан стоял против прекращения коррупционно-банитских практик которые ввели в Украину, которые ввели в Украину как раз восточно-украинские кланы финансово-промышленные. И то не так Днепропетровцы, в гораздо меньшей степени, как именно. То есть вот этот бандитизм государственный, да, вот эта вот жестокость, насилие вел Янукович. Янукович за Янукович голосовал Донбасс всю жизнь, все время, с 1995 -го года. Вот. Я не хочу повторения этой ситуации. Поэтому пусть либо Донбасс сделает выводы, что лучше с единой Украиной, по единым правилам и не быть забитыми этими террористами. Вот. Либо, ну я не знаю, что делать. Ну, я не хочу жить по, тим, по этим правилам, которые они насажд на Януковича януковище свої банди насаждали всі ці годин. Um, якщо АТО не буде закінчене до ем, осені, а виглядає, що так може бути, і парламентські вибори пройдуть так само без Донбасу і Криму восени, mm -hmm. ем, то ми можемо екстраполювати результати президентських виборів на результати. А парламентських я, я не думала, я не ну якщо я, ви зараз кажете, можна чи ні? І як вам склад парламенту такого, якщо, якщо це зробити, якщо екстраполювати? Так це солідарність, бют і радикальна партія Ляшка. Як вам такий склад парламенту? Ну не сильно мені цей состав парламента, звісно. Но, з другої сторони, этот состав парламенту мені подобається ще менше. Чотка. Понімаєте, да. Посмотрите, Порошенко стал президентом в два месяца. С рейтинга там, да, еще зимой. Ну, на уровне стат погрешности он стал президентом. Что случится до осени, никто из нас не знает по-хорошему. И вопрос решения ситуации с Восточной Украиной, причем решение не капитуляции, не мы пошли на поводу у Добкина, у Тегибко, у всех этих людей, которые просто пытаются играть в прошлое, да, или у Царева, не дай бог и сели за стол переговоров с людьми, которых, которые убивают наших солдат, которые спарывают животы, Нашим депутатам, да, с ними нельзя предводить переговоры. Вот если мы сядем с ними за стол переговоров, мы проиграли. Да. И значит, кардинальная ситуация была совсем другая на парламентских выборах, потому что общество и те люди, на которых опирается Порошенко, это все-таки наследие Майдана. Да, это, вот, это Человек-президент после революции. Его эта революция привела к власти. Значит, он будет проигрывать. Если он сделает некие эффективные действия, там, да и путем силовых, силовых квалифицированных действий. Спецназа, управления спецназом, путем каких-то политических мер по вовлечению здоровой части оставшейся донецкой элиты и Луганской, а такие там тоже есть, вполне нормальные люди, ну вот, которые хотят больше автономии для регионов, но не хотят выходить из состава Украины, не хотят видеть здесь российские войска. Вот если он сможет вычленить это здоровое звено в среде вот, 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 в том бульоне катастрофическом, который там варится, mm -hmm. как-то привести с ними переговоры и политизировать ситуацию, выйти на политическое русло, зачистив террористов и бандитов, да, тогда у него будет. Може бути рейтинг сохраниться, і там буде правда очень mm -hmm. большая mm -hmm. партія mm -hmm. в парламенті. Посмотримо. Дякую, Сергію. Дуже Спасибо цікава вам. розмова. Сергій Висоцький, політичний оглядач, наш колега, журналіст, був сьогодні гостем окремої думки. Дякую, що лишаєтесь ті відомо. Дякую, Сергію.